Я директор компании «Гольфстрим» из Николаева, Кушнарев Александр Анатольевич. В данном случае компания «Гольфстрим» представляет первое в Украине глиссирующее судно из материала HDPE. HDPE – это High Density полиэтилен, то есть высокой плотности. Значит, в данном случае представлен корпус, точнее катер, длиной 4,8 метра, шириной 2,1, под мотор, подвесной двигатель 40-80 лошадиных сил. Может использоваться как лоцманская, патрульная, для военных целей. Вот корпус совершенно не боится ударов, не боится коррозии, естественно, не корродирует, не боится ультрафиолета и так далее. То есть мы позиционируем это как неубиваемый материал, который, в общем-то, только пришел в Украину. За рубежом давно уже используется этот материал в качестве, для постройки корпусов судов, длиной до 24 метров. И мы, соответственно, тоже будем развиваться в этом направлении. Які переваги на фоне классичных корабельных сталей? Основное преимущество — это все-таки нулевая стоимость эксплуатации. Данный корпус не нужно красить, шпаклевать, за ним минимальный уход. И это действительно то, что подкупает наших заказчиков. Якщо говорити про навантаження, які може він тримати, швидкісні, вагові і так далі. Я понял, да. В данном случае этот именно проект, он называется GS4700. В данном случае он разработан для полезной нагрузки до 600 килограммов, включая грузы и людей. А максимальні навантаження, які можуть бути при 24 розмірах катера? То есть это до 30, до 40, точнее, даже человек, возможно, какая-то группа захвата или спец какие-то там. Доглядовые команды? Да, экипаж здесь минимальный, 2 или 1 человек, достаточно. А перевести группу для того, чтобы выполнить некую задачу, он способен.